Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, и я ее ведущий Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в Приозерском районе, СНТ «Рассвет», в доме из бруса, где установили буквально неделю назад отопительную печь от компании Кратки КОЗА-9. И в этом видеоролике я бы хотел вам рассказать, каким образом растапливать этот отопительный агрегат и рассказать немножко о его особенностях. Поехали! Ну и прежде чем приступить к распаливанию отопительной печи, в первую очередь необходимо понять, что это за печь, подового типа либо колосникового типа. И здесь явные признаки колосниковой печи, где зольник находится именно в нижней части и кислород поступает именно снизу вверх. Поэтому дрова я буду раскладывать следующим образом. Снизу у нас будут мелкие щепки, а впоследствии я буду докидывать уже более крупные дрова, чтобы они схватывались. Ну, приступим. С одной стороны и с другой стороны раскладываю среднего размера дрова и далее начинаю раскладывать мелкие дровишки, расставляя их на расстоянии небольшом друг от друга, чтобы воздух мог гулять, проходить. Вот таким вот образом я раскладываю дрова, то есть с нижней части справа и слева, либо спереди и сзади мы закидываем более крупные щепки, поленья, можно сказать. И дальше мы уже раскладываем щепки по шахматному типу. Между щепок, если вы заметите, я раскладываю кору в разных точках и впоследствии ее и поджигаю. Поэтому у меня горение происходит с разных ракурсов. И в любом случае щепка какая-то возгорится, да, и произойдет, соответственно, внутри пламя. Вот таким вот образом я раскладываю. То есть снизу тонкие, мелкие щепки, и все выше и выше более крупные щепки. Потому что кислород поступает именно снизу и подхватывает именно горение. И, соответственно, поджигаем в нескольких местах, как я и говорил. Здесь немного. И закрываем дверцу. Хочу обратить внимание на то, что перед растопкой обязательно необходимо открыть все заслонки в печи. То есть на подачу воздуха снизу и шиберная заслонка на трубе. Все эти элементы должны быть открыты для того, чтобы был легкий доступ до кислорода в саму топку. При интенсивном разгорании первостепенно я могу даже немножко приоткрыть дверцу, чтобы запустить большее количество кислорода. Но в данном случае мы видим, что этого не нужно, потому что растопка произошла практически моментально, поэтому здесь мы просто закроем дверцу и будем наслаждаться огнем. Ручка, кстати, здесь съемная. Ну и пока разгорается печь, скажу буквально пару слов о самом отопительном агрегате. В первую очередь это компания Кратки, это польский бренд, и печь называется здесь КОЗА-9. Не зря называется девяточка, потому что у нее номинальная мощность 9 кВт, максимальная около 11 кВт, судя по объему топочной камеры, а минимальная, я думаю, около 5 кВт, если ее включить в режим длительного горения. Печь весит 160 кг, это на самом деле не маленькая масса, и выполнена полностью из чугуна, то есть верхняя плита чугунная, боковые элементы чугунные, патрубок чугунный, даже ножки чугунные. И что самое интересное, корпус выполнен из такой формованной, получается, чугунины, а внутри у нас еще одна система двойного чугуна. То есть у нас два слоя чугуна, который первичный удерживает на себе первичную тепловую нагрузку, ну а второй это уже получается как декоративный, соответственно, конвекционный, который уже отдает тепло свое непосредственно в помещение. Большая, аккуратная, интересная дверца впереди, панорамная, я бы сказал. И что самое интересное, призматически здесь выполнена передняя лицевая часть, в которой есть 3 стекла. Одно панорамное большое, 2 с правой и с левой стороны. Сбоку этот эффект просто невероятен, когда вот находишься именно с боковой части и смотришь на печь именно вот с этого ракурса. Также хочу сказать, что печь колосникового типа, то есть снизу подается кислород, поэтому очень быстро разжигаются дрова и проблем с растопками практически не бывает. Диаметр дымохода здесь 150 мм. Я всегда рекомендую сохранять диаметр дымохода и ввести его именно такого же, как и диаметр патрубка. Ну, это что касается небольших технических характеристик самой отопительной печи. Мы видим, что первичная закладка все еще работает, дождемся ее окончания, и я покажу, каким образом закладывать вторую закладку уже непосредственно в топочную камеру. Решение сделать дверную ручку съемной очень удачное, потому что печь уже нагрелась до температуры около 200 градусов по Цельсию, и трогать ее практически невозможно, а ручка все-таки холодная. Поэтому первичная закладка сгорела,
предлагаю закинуть вторую закладку дров. Но прежде чем открывать дверцу, необходимо помнить, что у нас в топочной камере находится разрежение. И чтобы дым не повалил резко в помещение, необходимо дверную ручку открывать очень аккуратно. Как я это делаю? Я немножко приоткрываю, буквально делаю щель небольшую, чтобы выровнять давление между топочной камерой и помещением. И дальше уже открываю. Можно кочергой поелозить, собрать угли в одну кучу примерно, да? И на эти угли уже закинуть вторую закладку дров. Ручку снимаем. При этом открываем нижнюю часть, чтобы быстрее схватилось. Как оно схватится, можно будет прикрыть и только использовать подачу верхней очистки стекла для горения. Кстати, вот сразу практически разгорается печь. То есть это говорит о том, что недостатка кислорода у этой печи совершенно нет. То есть она его берет практически отовсюду. Вот таким вот образом мы распаливаем отопительную печь Кратки КЗ-9 до номинальной мощности буквально за 1 час. С вами был Мельниченко Игорь. Желаю вам тепла и уюта в ваш дом.